Всем привет! Борщ – король супов, по крайней мере, в Украине. А приготовленный на свекольном квасе еще и исторически. Так готовили еще в Великом княжестве Литовском. А затем, соответственно, свекольный квас надолго стал основой борща для украинцев, белорусов, поляков и литовцев. Кроме того, это просто кладезь витаминов, веществ, способствующих выводу личной жидкости и холестерина из организма, спасения для гипертоников и в общем, о полезности борща вы сможете узнать и не от нас. Это тема на часы, если не на дни. От нас же будет рецепт того борща, что навсегда пропишется у вас дома после первого приготовления. Из чего создаем? Основа борща капуста, компонент характерный в основном для Украины и России, в отличие от присутствующего тут картофеля, который используют везде, пожалуй, кроме Польши. Буряк или свекла. Обязательно красная или точнее бордовая. Обязательная составляющая борщей Польши, Литвы, Украины и Беларуси. Лук и морковь. Они тоже обязательны, кроме возможно Литвы. И то лишь потому, что традиционный литовский борщ – холодное блюдо. Томатное пюре. Именно пюре, а не паста. Которое может даже испортить вкус, вызвать изжогу. И вообще свежие томаты – это и вкус, и запах, и витамины. Тем более их требуется немного. И да, они в основном в южных борщах. Также добавляем сушеный корень петрушки. Свежий долго не хранится. Сушеный всегда под рукой и вкус будет превосходный. Свекольный или буряковый квас. Он гораздо полезнее для организма человека, чем уксус. Хотя с уксусом возможно было бы красивее. Он не дает вывариваться цвету свеклы. Сало с чесноком, украина белорусская заправка, из них даст аромат и ощущение насыщенности бульону борща. Из специй лишь лавр, душистый перец, сахар и соль. Да, тут будет сахар. Кто не пробовал с ним, потерял ощущение удовольствия от борща, умноженное на 2. Сладким он не будет, точнее будет, но не от сахара, а опять-таки от буряка. А другие специи считаю не нужны. Борщ будет настолько ароматным, вы поймете, почему не нужны. Да и привкус специи у нас имеет свекольный квас. Рецепт которого есть на нашем канале. Яблоки часть рецепта знаменитого киевского борща, да и на западе Украины и частично Польши они тоже дополняют тот праздник вкуса под названием Борщ. Варить будем на говядине, хотя это может быть и свинина, и баранина, и птица, даже копченая, или иногда рыба для постного борща. Хотя говядина считаю в борще лучшее мясо. Но это моя точка зрения: сколько людей, столько борщей. Приготовление начнем с варки бульона. В холодную воду опускаем мясо и включаем огонь. Вода обязательно холодная. Если опустите в горячую, мясо все соки оставит себе, а нам нужен наваристый бульон. Обязательно немного соли. Совсем чуть-чуть. Она свяжет пену и ее легче будет снять и не дать бульону стать совсем мутным. Доводим до кипения на большом огне, снимаем пену и уменьшаем огонь до минимума. Варим при полузакрытой крышке до готовности мяса. У нас немолодая говяжья грудинка на хрящиках, поэтому варить 2,5-3 часа. Если у вас только мясо, то на час меньше. Или если это свинина или барашек. Можно было бы добавить дополнительно морковь и лук для варки, но у нас и так будет насыщенный борщ. Разницу добавлять не добавлять вы не почувствуете. А пока подготовим остальные продукты. Небольшими кубиками нарежем лук и морковь. Небольшими, чтобы было красиво и быстрее их спассировать. И не совсем малыми, чтобы в каждом кусочке остался свой собственный вкус. Чуть больше кусочками кубиками нарежем свеклу. Она будет тушиться отдельно, да и как по мне приятней, когда кусочки разных продуктов отличаются хоть чуть-чуть размером. Она большая, ярко-красно-бордовая, то что нужно для борща. Цвет будет бомба. Капусту шинкуем довольно тонко. Можно шинковка, это такая дощечка с ножом посредине. Я ножом. Это не на салат, она будет вариться дольше всех. Исключая, конечно, мясо. И очередь картофеля. Его тоже не крупными кубиками. Все-таки не камельфо иметь здоровый кусень картошки в ложке. Тем более его не так много. У нас молодой картофель, мы его не чистили совсем уж ножиком. Только хорошенько помыли щеткой, кожица его имеет приятный вкус, а нам нужны разные вкусы в этом оркестре. И подготовим яблоко. Очистим его. При варке кожица станет вдвойне жестче. И также нарежем кубиками. У меня довольно крупные. По цвету яблоко в борще будет как картофель, а совсем мелкие быстро разварятся. Я люблю, чтобы они сохраняли текстуру. Яблоко берем кисло-сладких сортов. Сладкое моментально разваривается. Кислое дает лишнюю кислоту. А у нас за кислоту отвечает только квас. Да, и пока есть время, подготовим сало-чесночную заправку. Для этого нарежем кусочек сала маленькими кусочками, чтобы легче потом перетереть в ступке и также небольшими кусочками нарежем чеснок. Прямо в ступку, он как раз перетрется хорошо. Разве что не целыми кусками его туда бросать. Добавим немного соли и перетрем. Суть заправки, соль концентрирует вкус и запах чеснока, а сало увеличит объем этой ароматной вкусовой заправки. И необходимо ее совсем немного, а при вкус чеснока и запах будет устойчивый и тонкий. Бульон все еще у нас варится, есть время приготовить овощи. Немного сливочного масла на сковороду жарить будем на нем. Почему сливочное? Я заметил, что если жарить, к примеру, на подсолнечном и затем использовать мясной бульон, происходит какое-то несложение вкусов. Животное мясо на животном жире более органический вкус. Может, конечно, быть оливковое, оно более нейтральное при жарке, но сливочное вдобавок вкуснее. И добавляем лук и морковь. Огонь ниже среднего, ближе к минимальному. Хочется не поджарить, а именно почти приготовить лук и морковь с сохранением вкуса в их кубиках. Поэтому припускаем под крышкой минут 5-10. Легкая корочка кое-где будет, но главное они только доготовятся в бульоне. И в каждой ложке вы затем будете получать свой не похожий на предыдущий вкус. Ведь соотношение кусочков овощей в каждой ложке будет разным. Если не припускать, а вываривать, будет однообразный суп, а борщ. Затем убираем лук и морковь. Все сохранило свой цвет, а так как почти готово и свой вкус. Добавляем еще немного масла, конечно сливочного, можно топленого. И выкладываем свеклу. Она будет тушиться дольше, поэтому огонь вообще на минимум. Общее время тушения минут 20, из них 10 просто свекла. А затем добавим томат пюре и совсем немного свекольного кваса. Почему немного и именно кваса? Квас кислый, он свяжет сок в кусочках, не дав ему, не дав ему затем в бульоне выйти и быстро потерять цвет. А почему немного, он не такой кислый на вкус. Он не такой кислый, как уксус. Я люблю использовать квас пятидневно. У нас есть рецепт кваса на канале. Если добавить много, свекла выварится. И сок за 10 минут опять-таки потеряет насыщенность. А если использовать немного очень кислого кваса, тогда в чем разница с уксусом? Вся польза свекольного в его насыщенности сока. И затем 20 минут суммарно буряк готов. А пока все это делалось не спеша, сварился бульон. Мясо достаем, потому что если его оставить в бульоне, оно потеряет свой собственный вкус, еще оставшийся в нем. И приобретет вкус борща. А чего мы хотим? Мы хотим, чтобы все продукты имели свой вкус, иначе будет суп. Засыпаем сухой корень петрушки. Если петрушка была сырой, то ее бы было необходимо готовить вместе с луком и морковью или отдельно, но тоже припустить. Затем загружаем капусту. Она идет первой, можно сказать, раньше картофеля. У нее своя кислота и нам надо ее погасить бульоном, тогда картошка будет вариться, иначе она долго будет твердой. А у нас дальше будет довольно быстрый процесс. Закипела вода с капустой, засыпаем картофель. Закипело все это и под крышку. Запомним, доведение до кипения на большом огне варим на ниже среднего, чуть бурля. Такое правило. Минут 10, или точнее, когда картофель стал уже мягким, но еще в середине похрустывает. Попробуйте, тут это главное, не время. И засыпаем лук и морковь. Они только доварятся в бульоне, не потеряв половину своего вкуса. Но что-то, конечно, и отдадут. За это что-то из каждого из овощей мы и боремся. Варим минут 5. И тогда же положим лавр и душистый перец. Почему не вначале? Они, если будут долго вариться, дадут свой вкус. Немного приятный, немного горьковатый. А нам нужен только запах. И то только ноту в большой симфонии. Уже прошло те 5 минут, добавляем яблоко оно нарезано и успеет и свариться, и соки отдать, и половину оставить у себя. Такая вот смесь соло и ансамбля. Буквально минуту кипения и пришел черед мяса. Ему тоже нужно будет покипеть. Мы его все-таки разбирали на кусочки. Нужно только приварить. Но не вываривать. Далее все будет еще быстрее. Скоро финиш. Добавляем свеклу и сразу свекольный квас. И только дадим закипеть. Томат пюре отдаст соки свои и немного свеклы бульону. Свекла у нас и так готова, бульон моментально окрасится. Но не нужно дольше варить, иначе цвет потеряется. Пока начинает закипать, добавляем чесночную заправку. Ее вообще по сути варить не нужно, иначе запах тоже изменится. Со свежего чеснока наваренный. Перемешали. Еще не кипит. Добавляем соль и сахар. Перед этим попробовав на вкус. Если квас был не кислым, сахара хватит и ложки. Соль перед этим мы тоже добавляли. И в начале бульона, и с чесночной заправкой. Поэтому осторожно. Ни то, ни другое не должно сильно чувствоваться. Ту норму, что я дал, она как раз хорошо вписывается. Но пробуйте на свой вкус. Начал кипеть, выключаем огонь. И помните, правило борща, самый вкусный борщ это вчерашний. Поэтому как минимум час надо постоять до подачи. Наш борщ, ожидание часов приготовления и наслаждение часов кушения готов. Обязательно сметанка. Немного, хоть чайную ложечку. Перемешивать тоже не обязательно. Попробуйте чтобы не мешать, а потом попробуйте перемешать. Будут разные по-своему восторженные вкусы. Зелень, конечно. Украинская подача обязательно сало. Кто-то скажет не обязательно, но я буду настаивать. Возьмите замороженный пласт сала и нарежьте тоненько ножом пластинки, которые загибаются в спираль во время нарезки от их тонкости, дав прикуску к борщу. А если еще и помпушки с чесноком к этому, то все, вы в нирване. Хотя даже так это неповторимое блюдо восторга вкуса. Мы точно знаем, вам понравится. Поэтому ждем одобрения и обсуждения. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!